Ребятки, всем доброе утро, точнее добрый день. Сегодня, мы собрались поехать на озеро, там, где мы рыбачили уже. Поедем мы сегодня с девчонками, но они вечером поедут домой, а мы с пацанами останемся на ночную рыбалку. Погода сегодня шикарная, у нас уже 25 градусов. Я уже собрался, жду своих девчонок, пока они выйдут. И с нами еще поедут друзья, поэтому мы заедем за ними, поедем на 2 машинах и будем потихоньку выдвигаться. Одна девчонка уже собралась, да? Вот. Шляпку обязательно надо надеть, потому что ты можешь сгореть на солнце. Книжку еще взяла с собой? Да. Мать, все опять только тебя ждут. Все. Ты готова? Готова. Все, поехали. Все, мы все в сборе и мы выдвигаемся. Погнали. Bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. Сейчас заехали за мороженком в Макдональдс. Офигеть. В Биг-Флоре 3,95 уже. Я помню, он, по-моему, пару лет назад всего 2 евро стоил. 3 мороженое 12 евро. Ну, блин, очень вкусно. Девчонки вон мои сзади сидят, наказанные. Я их назад посадил. Лопают мороженое. Аккуратно, да, там ничего так не запачкать. Все, с друзьями мы встретились, теперь едем на озеро. Там народу, конечно, говорят, что уже... Ну да, сейчас Пфингстон эти каникулы. Вот, поэтому погодка чудесная, 27 градусов. Вот, ехать нам час. Сейчас посмотрим, как мы будем заезжать, разгружаться. Это тоже будет такой челлендж. Мы на наше любимое место, тут уже люди расположились, собачка бегает там везде, люди отдыхают, солнышко, малая уже в песке играется, немножко ветерок, волны такие. Это кто тут? Ну хорошо, туда солнышко, красота. Кстати, чья-то палатка даже стоит, люди ночевали. Везде все занято, полно, они будут ночевать. Мы, наверное, здесь остановимся, да, на сегодня. Сейчас будем разгружаться. Кто-то пёселя оставил, такого маленького, дружелюбного, да, который сторожишь тут место. Место сторожишь, да, чье-то. Лодочки, яхточки ходят, ванлайнер. Красота, классно. Пока я машину парковал, Мася уже, разложился. Что-то ветерок такой. Малая тут бегает, прыгает. Кто чем занят? Еще солнышко осталось. Пёсель спит. Вот охрана, да? Спит. Девчонки загорают. Мася пьет пиво. Ку-ку. Привет. Прям вот так. У нас тут, кстати, соседи тоже, они ночуют сегодня. И вчера ночевали, они на великах приехали палаточку устроить. Вот наши девчонки уже. Мася, которая забыла парыша и кукурузу дома. Хорошо, что я запасливый. Вам давайте отличного отдыха. И, как говорится, ни хвоста, ни чешуи нам. Алиска уже собаку у соседей у наших увела. Гуляет, да? Привет. А как зовут собачку? Билли, да? Билли. Ходит, гуляет с ней. Костерочек. Дровами запаслись на ночь. Кострище уже здесь сделано. Сегодня погрилим немного. Погодка шикардос. Папа, спортивно. Вдруг она в лес захочет. Ну ничего, иди с ней гуляй. Эх, шикардос. Чуть-чуть ветерок сейчас стихнет. И начнем прикармливать рыбку. И будем ловить. Девчонки лежат, солнышком наслаждаются, загорают. Вон еще рыбак на лодке.
поймал. Молодец. Не знаю, поймаем ли мы что-нибудь сегодня. Может, русалка какая выплывет. Русалки тут уже. 2 русалки здесь уже, да? А ну, да, не, давайте вы в воду, а потом я буду вас снимать, как вы будете выплывать. Но одна русалка не водоплавающая у нас, да? Что, друзья, сейчас будем готовить ужин. Макс разжигает костерчик. Тут у меня сзади, видите, люди пришли с собачкой, лежат, отдыхают, книжечку читают. Удочки мы еще закидывать даже не стали, потому что ветер такой, бесполезно. Девчонки приоделись немного, прохладно немного стало. Мася занимается костром, Алиса ему помогает. Че пьешь, виски-колу? Да, сейчас чуть костерчик разгорится, разогреем, поужинать. Вай, мамаджан, какая красота, какая ляпота. Тебе нравится солнце на природе? Да. У нас ужин почти готов уже. Такие лепешечки, ребрышки, чуть-чуть крылышек. Мася замариновала еще такую вкуснейшую свининку. Сейчас мы все это дело поджарим. Только закинулись, ля какой. Больше ладошки, окунь. Может, у тебя тоже клюет? Не, у меня дергается, мать. Ну, у меня ты завел мою. Подожди, это сачок. Это лещ? Вот это у меня рыбак. Разогнула крючок, нифига себе, ну блин. Подожди. Вау! Я сейчас вот это вот так вот сделаю. Какой Тебе через всю удочку большой! просто надо. Познаю себя, этот мир порою тесен. Духовный пленник постоянно в внутреннем завесе. Мне интересен разговор с тобой, довольно пресный. Мирок, в котором ты живешь, как стены в подъезде. Я их оставил все чернила на клетчатой бумаге. Лицом к лицу встречаю день, принимаю вызов. Реально создавая, этот мир полон сюрпризов. Сила вселенной, креативит, подвели расчеты. Я в зеркало задал вопрос, на самом деле кто ты? Точно знаю, кем я не являюсь, будь уверен. Не подведу, если беда вдруг постучится в двери. Как повлияет на тебя события, твой выбор. Я свои цели прописал, их не терял из вида. Мысли водоворот, голова порой забита. В состоянии потока, счастья без лимита. Счастье без лимита. Время отправляю спам. Какое место мы займем в этом мироздании? Я сливаюсь с этим миром, вы решайте сами. Включить мозги или провалиться в кому. Выпал из матрицы, теперь мир вижу по-другому. Цикл закончен, обновляются частоты. Смена поколения, людей сменили боты. Я люблюсь из окна красотой природы. А кто-то где-то променял уже душу на коды. Решили мы все-таки сегодня ночью лещика пожарить. С пыл с жару свеженький. Намазали его масличком, распотрошили. Вот такая вот красота у нас сейчас лежит, жарится. Кило 600. Вот это вот рыбка. Ждем, пока сготовится. Такая вот красота у нас получилась. Шикарная. Кожа сама отходит. Вообще кайф. Соль, перец, можно немножко лимета, лайма. Вай. Можно наслаждаться. Приятного аппетита. Сейчас, в общем, попробуем этого лещика прекрасного. Ой, смотрите, просто вообще шикардос. Вообще кайф. В общем, вот, короче, что мы поймали с вечера за ночь. Штучек
15, наверное. Ну, хорошеньких таких. На засолочку. Вообще отлично. Рыбалка выдалась. То, что надо. Сейчас собираемся потихоньку и едем домой. Друзья, уже начинает солнышко вставать. Мы уже запаковались. Собираемся потихоньку. Сматываем удочки. И выдвигаемся домой. Классно провели ночь. Если честно, даже я себе расстилал матрас со спальником. Даже ни разу не прилег. Время у нас 6:30. Смотрите, какой штиль. Наловились, отдохнули, погрелись у костра. Приготовили покушать. Посидели компания. Классно. Девчонки остались тоже довольны. Я их вчера еще вечером домой отвез. Поэтому... отдых для души и тела, зарядились энергией, забыли, как говорится, о трудовых своих буднях, расслабились. Теперь пора двигать домой, отдыхать, купаться, спать. Вот. Все круто, все вообще просто тип-топ, все на 100% прошло. Сейчас попьем чайку, насладимся утренней зорькой, лучами солнца, поедем домой. Ребятки, желаю вам побольше в жизни позитива, счастья, здоровья, любви, наслаждаться природой, которая вокруг нас находится, почаще выбираться на прогулки, на природу, проводить время со своими друзьями, со своими близкими. Друзья, не забудьте подписаться, если не подписаны, поставить жирный лайкосик, заходите в нашу телеграм-группу, пишите комментарии, спрашивайте. Еще раз, счастья, здоровья, любви. Ребятки, живите в кайф. Короче, ребят, вот такая вот ситуация у меня произошла. Хотели ехать домой. Проколол колесо. Снова машинку заберут. Макс меня довезет домой. Будем думать. Что-то, короче, как-то, день такой. Не очень прошло все успешно. Но потом, когда будет все что-то решаться, вам расскажу про все. Дырка в колесе, вообще колесо все. Надо, короче, задние оба колеса где-то мне найти, поменять. Сегодня, короче, поеду, походу, зимнюю резину снова опять поставлю, чтобы машину забрать, недельку на ней погонять и найти задние два колеса поддержанных, чтобы, была уже летняя резина, и потом все это будет как-то решаться. Мы с лопатой прорвемся. Сейчас все, едем домой, отдыхать, спать, приходить в себя. В общем, ребят, всем добрый день опять. Я уже проснулся, немного расчехлился. Сейчас мы с Масей едем за машиной. Он согласился отвезти меня, помочь. Спасибо ему за это. Короче, какая ситуация произошла. Начали паковать сегодня шмотки в машину, да. Посмотрели, а заднее правое колесо вообще, пустое практически. Еле до парковки доехали. Не знаю, где-то я на что-то налетел, походу, на камень или на что-то, не знаю. Может, кто-то подрезал меня. Вот. Это навряд ли. Через страховку, хорошо, что у меня есть такая опция, типа этот шуцбриф, да, типа Паненхильфе. Позвонил, приехал эвакуатор, они загрузили машину к себе, отвезли в мастерскую. Вот, созвонился я со страховкой, они сказали, да, мы можем, типа, на это время вам дать, эрзацфарцоек, да, это, чтобы я погонял пока на ней. Но сказали, Peugeot мы с одной мастерской в другую будем отвозить, эвакуировать к вам поблизости. Это может занять около недели. Плюс, если менять колеса, их полностью надо менять, причем оба. И это, как говорится, это обойдется мне в копеечку, то есть за это я сам буду платить. Обмозговали с ребятами за чашечкой кофе сегодня утром. Решили сделать так. Я сейчас загрузил зимнюю резину. Сейчас едем в мастерскую в эту, где стоит моя машина. Поменяю опять колеса на зимнюю. Летнюю возьму с собой. И пока буду на ней гонять, посмотрю, может, какие-то подержанные колеса возьму, поменяю. Или буду даже так продавать с ней, не знаю. В общем, еще точно не решил. Но будем делать так, чтобы вышло нам подешевле,
заберу Пыжика, потому что завтра в школу, на работу. Порыбачили мы, блин, на славу вообще. 20 килограмм рыбы, проколотое колесо, сломанная палатка одна. Ну, Леня, когда собирал палатку, нечаянно сломал. Макс чистил рыбу, воткнул себе нож в руку, перевязывали его ночью. Короче, да, рыбалка, но все равно классно. Все довольны остались, как слоны. Девчонки довольны, солнце, озеро. Вообще, короче, тема. Сейчас поедем, заберем Пыжика нашего. Кстати, эвакуаторщик такой хороший. Парень попался, говорит, без проблем, приезжайте. Хоть сегодня и праздничный день. Поднимем сейчас машину, по-быстрому колеса перекинем, скинем, поедем домой отдыхать, спать. Сейчас посмотрим, что с ней. Сейчас покажу вам еще, когда приедем. Ехать нам, кстати, от моего дома до 1:20. Ближе не было. Вот. Ну, главное, что все бесплатно по страховке. Приехали мы в мастерскую. Пыжик наш стоит. Сейчас мы его загоним на подъемник. Быстро болты, колеса перебортируем. Поеду я на зимней резине домой. Блин, вообще косяк конченый. Короче, вот оно, заднее колесо. Дыра раз, два. Где-то, короче, что-то, смотрите, как резину потерло. Ужас. Все в волдырях. Да. Континенталь, да, резина, говорят. Вот. Зимнюю часть перекинем зимнюю и поедем домой. Сейчас, в общем, еду домой и немного обдумываю ситуацию, как так произошло, почему так произошло. И просто понимаю, закрадывается такая мысль в голову, что на самом деле-то не все так плохо, как кажется, да. Колесо спустило только ночью, заметили мы это утром. Да, небольшие такие лишние телодвижения пришлось сделать через страховку, там туда-сюда, звонки, ехать куда-то, время, да, свое тратить. А с другой стороны, я просто думаю, что могло бы быть все намного хуже, и это могло бы случиться вчера ночью, когда я девчонок, когда я дочку вез домой. Оно могло по дороге просто лопнуть, могла произойти авария, но все, как говорится, хорошо, что хорошо заканчивается. Вот, иногда она просто, наверное, жизнь преподносит такие испытания, ставит нас на пробу, как мы с этим всем справляемся. Поэтому стараемся все воспринимать с улыбкой, с юмором. Да, случилось, да, неприятно, но все живы-здоровы остались. Я еду домой, светит солнце, все отлично. Сейчас буду отдыхать, поэтому все равно классно провели время. Отдохнули, повидались с друзьями, все просто замечательно. Как бы расстраиваться нечему, да, то, что случилось, это мелочи, но все, я еду домой, их уже нету, все прекрасно. Поэтому, ребят, хочу вам пожелать еще раз счастья, здоровья, успехов, удачи во всем. Не попадайте в неприятные ситуации, но они, конечно, будут, но старайтесь воспринимать все с легкостью, с юмором, ведь все неприятные ситуации рано или поздно заканчиваются. Мы скоро снова с вами увидимся, будет еще больше информации по Таиланду. Я желаю вам прекрасного вечера, быть на позитиве. Ребятки, живите в кайф.